Good morning, students. I'm glad to see Good you. morning. How do you do? I'm okay. How are you? Do you hear me? Yeah. Okay. Let's start our lesson. Today we will talk about history of the United States of America. Open your copybooks and write down the scene. What date is it today? What date is it today? Today is? It's talk. No, data, date. Ah, date. 31st, 31 порядковое числительное, правильно? 31st of March. Okay. And what day of the week is it today? Tuesday. What day? Tuesday. Tuesday, okay. Write down the date and the theme of our lesson. United States of America. Соединенные Штаты Америки является англоговорящей страной. It is an English-speaking country, as you know. Okay. Look at the presentation. Did you write the theme of a lesson? Yes. The history of USA. Аружан Ахмед, меня слышно? Да, слышно. Угу. Записали тему? Да. Да. Угу. Когда я задаю вопросы, отвечайте на мои вопросы, чтобы я знал, что меня слышно. Listen me carefully, and you will write when I tell you. Puritans. Do you know who are they, Puritans? No. No? Okay, Puritans. Mm-hmm. Write down. The Puritans are much larger groups than the Pilgrims. Write down, the Puritans. The Puritans? Mm-hmm. The Puritans. A much larger group than Pilgrims. A much larger group than Pilgrims. Established the Massachusetts Bay Colony in 1689 with 400 settlers. Бигзат, сможешь перевести? Translate this sentence. Бигзат есть? Бигзат, do you hear me? Да, да. Read and translate. Первый абзац. The Puritans, much larger group than the Pilgrims, established the Massachusetts Bay Colony in 1629 with 400 settlers. Mm-hmm. Translate. Puritanцы. Mm-hmm. Больше группы, большая группа, чем пилигримы. Mm-hmm. Большая группа, нежели пилигримы, которые заняли какую колонию? Основали какую колонию? Массачусетс. Массачусетс. В 1629 году. С населением. Да, с 400. Mm-hmm. С населением 400. Mm-hmm. Write down. Запишите это. Пишите. The Puritans established Massachusetts
in 1629 with 400 settlers. Это надо будет запомнить. В тестах затем будут встречаться эти вопросы. They sought to reform the Church of England by creating a new poor church in the New World. Знаем, что такое New World? Когда Америка была открыта, ее назвали Новый мир. New World. Сюда и пошло. Пуританцы были религиозными людьми, и все традиции и праздники в основном были образованы именно ими. The Puritans created a deeply religious, socially tight-knit, and politically innovative culture that is still present in the modern United States. Как я только что сказал, они являются очень религиозными людьми, являлись. Окей, next. Презентацию я вам скинул в группу, затем внимательно все прочитаете. На картине вы видите пилигримов. The pilgrims were English separatists who founded Plymouth colony in 1620s. Запишите это. The pilgrims. Следующая группа людей — это пилигримы, которые основали Plymouth colony в 1620-х. Have you finished? Have you finished, guys? Finish. Okay. Да. This is some information about pilgrims. Pilgrims were a small Protestant sect based in England and then New Zealand. New Zealand. Okay. Новый мир также назвали Netherlands. Netherlands, запишите. Америка-New World-New Zealand. Netherlands, New Zealand. One group sailed on the Mayflower and briefly landed in New York before the eventual settling in Massachusetts. After drawing up the Mayflower, compact by which they gave themselves broad powers of self-governance, they established a small Plymouth colony. Как вы ранее записали, здесь говорится о том, что они основали колонию, Плимоутскую колонию, в 1620 году. Plymouth later merged with the Massachusetts Bay Colony. После пилигримов сюда подошли, подоспели и плимосские племена, население. William Bradford was their main leader. Запишите. William Bradford was their main leader. William Bradford был их кем? Предводителем, главным лидером. William Bradford was their main leader. Как вы понимаете, когда новое население Америки подоспело туда, там не было никаких инфраструктур и так далее. И люди занимались только чем? Земледелием. Providence Plantation was founded in 1636 by Roger Williams. Запишите. Plantation. То есть они садили плантации.
фрукты, овощи выращивали, занимались земледелием. И первая плантация была образована в 1636 году Роджером Уильямсом. Кто мне скажет, кто открыл Америку? Who opened America? Колумб. Колумб. Кристофер Колумб, да? Коламбус. Кристофер Коламбус in English. Кристофер Коламбус opened, discovered America в каком году? In which year? 1430. Нет. 1400... Если точнее быть, какой? 92-м. А, 90. 92-м. Теперь полный ответ дайте мне на английском языке. In English. Христофор Коламбус. Христофор Коламбус. Христофор Коламбус discovered in America. In 1492. 1492. Порядковое же числительное, не забывай. Порядковое числительное. Окончание th. Либо есть исключение second, third and first. В 1492 году. Но почему тогда назвали ее Америка, а не Коламбус? Потому что Америка Веспуччи... То есть Христофор Коломб по приезду на новые земли, он не знал то, что он является первооткрывателем. Да. Он что думал? То, что это земли в Индии. А Америго Веспуччи уже сделал открытие. Именно поэтому назвали Америка. Запомните. Giving thanks. Что вы знаете о giving thanks? Thanksgiving Day. What is the day? День благодарения. День благодарения. The pilgrims began the American tradition of giving thanks to God based on biblical accounts. Giving thanks is to be a part of all prayers. Translate. Что они начали? Пилигримы начали американскую традицию Дня Благодарения, Богу, основанное на библейских принципах. Основанное на библейских принципах. Окей. Okay. Next. In November 1621, they sat down and eat together and give thanks to God. Translate. В ноябре 1962 года они sat down. Как переводить sit down? Ребят, ну что? Я же постоянно говорю sit down, please. What does it mean? Sit down. Садиться. Сядьте, пожалуйста, sit down. А здесь sat down. Здесь в прошедшем времени. То есть в 1621 году, в ноябре, они сели за стол, имеется в виду, чтобы сесть вместе и поблагодарить Бога. Отсюда и пошла традиция. Они же занимались же земледелием, правильно? Когда они занимались земледелием, чтобы земля была как бы плодородной, и чтобы Бог как бы был бы благосклонен к ним, они придумали праздник Дня Благодарения. В 1621 году в ноябре они не праздник, а как традицию взяли за традицию садиться и благодарить Бога. Понятно? Да. Joined at their feast by local Amerindians. Что такое Америка? То есть они садились за стол вместе с кем? С местными американцами. Америндами. То есть индейцами.
Здесь с местными американо-индейцами. Окей. People of the nearby forest and shared cones with the pilgrims and show them the best places to catch. To catch fish. People of the nearby forest had shared cone with the pilgrims and shown them the best places to catch fish. Затем люди, которые жили где? Близости с лесов. Corn. Что сделали? Посеяли. Share, раздавать. Есть даже кнопка, когда в интернете где-то лазите, есть кнопка share, раздать, передать. Да. Вот. То есть люди, которые живут возле, жили возле лесов. Раздавали кукурузу. Кукурузой. С кем? С пилигримами. Пилигримом. И что сделали? Showing them the best places. И показали им лучшие места. И показали им лучшие места для рыбалки. Для рыбалки, да. Later, they had even seen corn and shown how to plant crops. Затем, что было? Затем они дали... Затем они показали, они... Как посадить кукурузу? Садить кукурузу. И как... И показали, как... Собирать. Как... Да. Как их собирать. Окей, okay, next. Вот. Затем они купили эти земли, как вы видите на картинке. Они стали предлагать свои дары местному населению и выкупили эти земли. В 1620 году Netherlands colony was founded along Hudson River. То есть, где образовалась колония Netherlands? В Америке. Где Hudson? А. Вдоль? Вдоль реки Хадсон. Угу. Вдоль реки Хадсон. The mouth of the river was as an island. The mouth of the river was an island. Как переводится? Все горы... А, нет. Куры? Нет. It's the mouth of the... То есть на mouth of the river это у истоков реки был остров. Да. Mouth of the river это даже не исток, где река заканчивается. Вот это называется mouth of the river. Как это называется место, где река заканчивается? На месте впадины реки был остров. Назвали Манхэттеном. Indians hunted there, but not lived. Они здесь охотились, но не жили. A colony is a group of people who leave their country to settle in a new land. Colonial life involves the everyday work and play of the settlers. In North America, the colonial period was between the early 1500s and late in 1700s. There is some information about colonial life. Презентацию отправлю, оттуда спишите. Запишите the colonies. Запишите в тетради the colonies. The original 13 colonies were settled. Изначально было 13 колоний. Как вы видите на карте, там они все расписаны. Mm-hmm.
Okay. They are now known as the state of New Jersey, Pennsylvania, New York, North Carolina, South Carolina, Virginia, New Hampshire, Maryland, Massachusetts, Connecticut, Rhode Island, Delaware, and Georgia. Запишите. В нынешнее время они известны как Нью-Джерси, Пенсильвания, Нью-Йорк, Северная Каролина, Южная Каролина, Вирджиния, Новый Хэмпшир, Мэриленд, Массачусетс, Коннектикут, Род-Айленд, Делавэр и Джорджия. Tell me when you finish. So. Okay, next. Запишите Джеймстаун, тире 1607 год. Джеймстаун, 1607 год. Где Оружан, где Яжан, где они? Не знаю. Но они были вроде бы. А, Яжан, да, Светчок. Светчок? Угу. Офис Тимитрий. А я женщина. А я жена. Окей. Middle Colonies. Запишите Middle Colonies. И от него раз, два, три, четыре стрелки. Нью-Йорк, Нью-Джерси, Пенсильвания и Делавэр. Middle Colonies. Запишите в скобках, где Middle Colonies, Bread Basket. Как переводится bread basket? Это okay. Серьезно? Bread basket? Как переводится basket? Серьезно? Не знаю? Bread. Корзина с хлебом. Хлебная корзина. Ah. Bread. Хлеб, а баскет — это корзина. Хлебная корзина. Middle colonies назвали хлебной корзиной, потому что эти колонии имели большой экспортный урожай, да? Запишите Delaware Colony. Delaware Colony was an English colony in North America. Запишите.
Закончили? Да. Окей. Next. Это провинция Нью-Джерси. Провинция Нью-Йорка. Вот здесь четко видно Вирджиния, Пенсильвания, Северная Вирджиния и Нью-Йорк. Там масс написано, видите, справа на краю. Да. Это Массачусетс, сокращение. Запишите, провинция Нью-Йорка, province of New York. This English province was established using the former Dutch territory of the New Zealand. New Zealand. Записали, да? Да. Окей. Здесь вы видите провинцию Пенсильвания. Some information about Pennsylvania. Северная колония. Запишите северные колонии. Thousand colonies. Все, что написано, запишите, кроме того, что вот в скобках указано. Так, у вас презентация остановилась, да? Да. Все. The colonial South includes the plantation colonies of the Chesapeake region and the Lower South. Okay, next. Провинция Джорджия, Каролина, Северная Каролина и Южная Каролина. Timeline for the three colonies. Этот таймлайн, который в презентации, нужно будет записать в тетрадях. Сейчас вы не успеете это все записать. Ваше домашнее задание весь этот таймлайн записать, что было в каком году. Прочитать, понять и запомнить.
What did you understand on the lesson? Что? Раньше было много колоний. Да. То, что Америка называлась сначала Новая Земля, потом Netherlands. Netherlands, угу. Затем? Первый лидер был Уильям Брэдфорд. Лидер чего? Лидером чего он был? Лидером... Ну? Новых плантаций. Пуританов? Да, пуританцев. Он был лидером пуританцев. What else? Тринадцать колоний, в общем, было всего. Да. Сейчас они все переименованы. Все они сейчас переименованы. Самая успешная английская колония была Джеймстаун. Самая первая. Джеймстаун, да. Окей. Окей. А middle colonies — это Нью-Йорк, Нью-Джерси, Пенсильвания и Делавэр. You're right. Ах, нет, что можешь добавить? Окей, видимо, нет ни зоны доступа. Okay. Thank you for your attention. That's all. Goodbye. Goodbye. Bye.